Шановні колеги, дуже радий всіх вітати в цьому прес-центрі інформаційного центру Україна 2012. І відповідно хочу відразу передати слово віце-прем'єру Борису Вікторовичу Колесніко. Будь ласка, добрий день, уважаємі друзі. Я рад вас в вашому домі, який на ближайшие півтора года буде дійсно домом для тих, хто любить футбол. До відкриття основного. пресс-центра на стадионе Олимпийский. Это будет главный информационный центр по освещению, я надеюсь, не проблем Евро, а проблем их решений. Поэтому мы, команда, которая готовит чемпионат Европы в Украине, рады будем видеть вас здесь. Вы можете обратиться за любой информацией по любому из объектов Евро. Уже команда Евро-2012 начала сдавать журнал. Очевидно, он у вас уже есть. Он носит справочный информационный характер. Конечно, никакое периодическое издание не угонится за интернетом. Есть соответствующий сайт, он более оперативный, но периодические издания могут позволить более широко раскрыть ту или иную проблему. Поэтому я искренне благодарен вам, что вы нашли время и возможность сегодня прийти в дом прессы Евро 2012. Также дополнительно я хочу сказать, что с 1 ноября мы начинаем прием заявок от всех ресторанов, кафе и отелей Украины в городах, в которых будет проводиться Евро, для бесплатного размещения по правительственной линии в западных изданиях и в изданиях украинских за рубежом с целью популяризации этих заведений среди иностранных туристов, болельщиков. Есть два маленьких, но очень важных условия. Все заявки будут приниматься, естественно, по интернету. Волонтеры в четырех городах будут посещать эти заведения, давать свою оценку и подтверждать возможность бесплатной рекламы. А два маленьких условия касаются того, что все эти учреждения должны принимать кредитные карты основных платежных систем, принятых в мире. И второе, все должны иметь хотя бы двухязычное меню. Чем больше языков будет в меню, тем больше будет рекламные площади в западных изданиях для того ресторана или кафе, или отеля, который еще не задействован под семью УИФА. Вкратце, это все, что я хотел вам сказать, поэтому с удовольствием отвечу на ваши вопросы, если они у вас есть. Будь Представление об управлении объектов, конечно, есть. Если бы его не было, тогда надо было готовиться к чемпионату Киевской области по городкам. Самая сложная проблема, конечно, это аэропорты. В Украине, к сожалению, за 20 лет не создана гражданская авиация в западном понимании этого слова. То есть и до 1990 -го года Борисполь единственный международный аэропорт в нашей стране, обслуживал в основном социалистические страны, поэтому готовить менеджмент было некому. Команда Евро предприняла такие усилия. Я вам уже говорил, что мы пригласили Руди Верчели, генерального директора Абу-Даби Интернешнл Аэропорт, на три года с целью обучения украинских специалистов, менеджеров в аэропортах, и подготовки их к Евро-2012. Что касается стадионов, то базовым стадионом для подготовки менеджмента будет, конечно, донбасс арена Она действующая, она оснащена полностью, и хотя, хоть завтра может принимать матчи любого уровня. Поэтому подготовка менеджмента стадионов будет производиться на донбасс арене Подготовка менеджмента аэропорта будет происходить во всех четырех портах иностранными специалистами. Радіоера Ольга Черемет, У мене два запитання. Перше перше запитання стосується стосовно мовної адаптації, тобто чи будуть розмовники замовляти держава розмов?